Метель и гололед прогнозируют синоптики в Казахстане в ближайшие дни. 18 декабря синоптики прогнозируют сильные осадки. Порывы ветра достигнут 15-20 метров в секунду, временами 23-28 метров в секунду. На юге и юго-востоке страны в ночные и утренние часы возможен туман. Столбики термометра покажут: на западе ночью от 0 до -5, днем от -5 до +3 градусов. На северо-западе ночью от 0 до -15, днем от 0 до -5 градусов. На севере и в центре ночью от -5 до -15, днем от -3 до -8 градусов. На востоке ночью от -7 до -20, днем от -5 до -15 градусов. На юге ночью от -3 до -12, днем от 0 до -8 градусов. На юго-востоке ночью и днем от 0 до -5 градусов. В горных районах от -8 до -13 градусов.